Здравствуйте. Если вы сбили резьбу, а деталь сохранить нужно, то гайку нужно распилить на две части, или болгаркой, или ножовкой. Соответственно, две половинки соединяете и накидным ключом вот таким крутите ее туда-сюда, туда-сюда, и все, и резьба у вас восстанавливается. Я так уже спас одну шаровую опору. Все, кому было интересно, ставьте лайки, пишите. Всем удачи, всем пока.